Привет, ребятки, с вами Настя Зорг, и правильно вы поняли, Да, я поменяла имя. это больше не повторится, я вам обещаю. Гарантированно. Так вот, я посмотрела на число и увидела, что сегодня 20-е. И думаю, Что же у нас 20-го? Обычно в 20-х числах какой-то праздник должен быть. прямо чувствует мое сердце. Должен быть. И я поняла, что завтра праздник. Завтра Купала. Вкратце объясняю, что это за праздник. Люди собираются, танцуют, поют, веселятся, ну, как и обычный праздник. Еще мы прыгаем через костер. Не пугайтесь, ходим по углям. А также мы запускаем плотики. А вот так выглядит мой плотик. Здесь еще вот тут будет свечка стоять. И он поплывет покорять просторы озера. Вот так. Ну что, ребятки, поехали смотреть сам праздник и подготовку к нему. Я уверена, вас впечатлит это зрелище. Ну что, наконец наступило 21 число. Уже темнеет. И скоро мы пойдем. Я даже не накрашенная, почти что не причесанная. Поэтому идем вместе со мной. Ну что, поехали? Чтобы мне было удобнее, я соберу волосы в пучок. Прическа в стиле а-ля я не успела собраться, и буду краситься я вот так. Ну что, начнем с самого простого. Беремся глупые точки. Нехорошие такие вот. Вот так, и шаг. Здесь. Я, кстати, задумалась, убил. Вот так вот. Так вот, несколько светлее, чем должен быть. Но вообще по мне убирать его специалиста. Так, распешивается. Ну, вы такие темные. Какой ужас. Какой ужас. Блестите теперь все. Блистаю. Так, все. Убрали, пригладили. Что мне нравится, вот синяки мне не нравится. И теперь делаю просто легкий, самый что ни на есть ее легкий макияж. Я немножко заполню свои брови. Беру вот такой вот оттеночек. Вот этот вот. Он немножко фиолетовый. Он не моя бровь. Скорее вот этот хорошо, но у меня на бровь будет, значит, такого. Какого-то узбека. Еще блестящий. Так, чуть-чуть вот. Вот так. И вторую бровь. Все. Ужас. Это же ужас. Это еще не конец. Это еще не конец, потому что я вот этой штукой стушевал брови. Зачем это делаю? А я не знаю. Так просто проще и нет такой искать сильно что-то. Может, я немножко перекрашу. А единственное качество, что она были розовые брови. Но не так, что больше нет. Это как быть похоже на Барби. Ну, как сказать, на Барби. Просто туда я пыталась быть похожей на нее. И вот смотрела тогда в следующий раз с своей подружкой. А у нее прикольно оказался детский набор для макияжа. И мы с ней накрасились. Слава, кстати, было в гостях, мои родители меня не увидели тогда. Короче, так поиграли. Так немножко лучше. Дальше берем немножко тени. Темненький. Вот этот самый яркий, вот этот оттеночек берем. Берем ярко. Краска и начинаем немножко ее делать. Ой, это видите? Что это за ужас? Срочно нужно тоненько, лучше тоненько. О, какой ужас. О, нет, ужас. Да, скручивать. Ладно. Немножко сделали тут, немножко не добавили для веёчка. Внизу. Не смотрите на меня так. Я смущаюсь. Так. Я сейчас готова к столу. Сейчас красится лучше без макияжа. Дальше берем с этим глазом делаем. Самый повседневный макияж, когда я еду в школу, еду в город. Это мое обычное состояние. Так, готово. Теперь тем же оттеночком, который я делаю брови, оттенок, я углубляю краской. Мне так говорили, да. Так, вот прям по складочке вот так вот провожу кисточкой. Закрываю глаз и именно по линии растушую. Как всегда глазом.
красиво. Красиво. Нормально. Вот он. И теперь вот этим хотя бы, который я говорила. Вот этим. Я много высоко делаю. И немножечко делаем такую себе. Вот по глазу проводим. Чуть выше. Вот так. Почти что много разрешен. Я забыла про губу. Этим же светом, вот самым светом, вот этим вот цветом. Проводим по губке. Вот тут немножко повыше. И вот тут. Да? Вот так. Чтобы губа казалась немножечко поконкретней. Тут я напишу. Он не так край. Не очень. О, сам туф головокружительно делал. Кто смотрел рекламу в детстве? И кого заедала? Берем туф, туф, туф. Вариант отлично и красный. Вот видишь, мы просто своим зеркалом. Вот, он разрешен. Нет. Нет, тушь и волосы испачкала. Или черный. Но тут немного ушла. Вот так. Я делаю немножко очень просто, беру карандаш здесь. Беру немножко его. Вот здесь это делаю, вот тут, вот тут. И чуть конечно губки. Я тороплюсь. Ау, мне коленка трясется. Мама, достань. И наносим вдвоем. А чуть так, никого не обойдем. Не, так всем губ, достаточно. Вот, он полностью завершен. И можно достать волосы. Вот и 9 часов. Мы едем на праздник. Мама впереди и папа тоже. Ура! Нет, это машина. Сейчас немножко темно стало. Вот, там костерок. Это, если видно, озеро. Сюда здесь потом плотики пойдут, и будет очень красиво. Пойдем к людям, к большим людям. Мамочка, Чё? скажи привет. Привет. Причем папа прыгает. Мы одно. Если вам понравилось данное видео, ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на мой канал и нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить моих видео. И, как я вам и обещала, спойлеры к следующему видео. Оно будет о типах людей, его буду снимать, Скорее всего, буду снимать его я не одна. я буду его снимать вместе со своей подругой Ксюшей. И пока!